На часі програма наголос. За даними Держстату, з урахуванням річної інфляції за останні 12 місяців українці збідніли на чверть. Та це не межа, як наслідок платити за проїзд у маршрутці українці будуть стільки, скільки скаже перевізник. Відповідне рішення закріплене постановою уряду номер 240 Відтак органи місцевої влади не контролюватимуть тарифи на перевезення пасажирів, окрім залізничних рейсів. Поки що політика економії Кабміну не стабілізує ситуацію в країні. Запевняють економісти, а тільки розхитує, скільки Українці платитимуть за проїзд, які ціни нам запропонують не тільки перевізники, але й супермаркети. Як виживатимуть на фоні економічної кризи пересічні українці? Дізнаємося в економіста, директора консалтингової компанії інвест експерт Віктора Модведі. Доброго вечора, пане Вікторе. Доброго дня. власне ось є така постанова кабміну 240 Хотілося б дізнатися її основні такі положення максимально коротко, але основні. Но главна задача этого постановления это работа кабінету міністрів в направлении дорегуляції економіки. То есть щоб менше государства влияло на ті процеси, которые происходит. Вот буде Она будет влиять таким образом на ринок автоперевозок, що процедура, значить, узгодження, да, можна так сказати, значить, тарифа е, між перевозчиком і органом контролю, то ли це на місцевому рівні, то ли на обласному, то ли на національному, вона не буде відбуватися фактично, а перевозчик буде сам формувати свободно цей тариф. Чи будуть якісь норми встановлені, за якими вони будуть формувати? Чи отак, знаєте, от собі придумав і встановив таку ціну? Так, е, да, Вот именно так, как вы сказали. То есть придумал и установил себе цену. Смотрите, суть вопроса заключается в чем? В том, что всегда есть вопрос как бы либеральной экономики, да, и, и у нас же все правительство либералы, парламент у нас тоже либералы, все либералы. И суть либеральной идеологии, она и заключается в том, что государство никаким образом ни во что не, не вмешивается. Непонятная функция государства в таком случае, но тем не менее речь идет о регулировании рыночными методами, то есть путем конкуренции. Безусловно, что как бы, одно дело идеология как бы либеральная, другое дело, как практика показывает, без руководство контроля государства таких вопросов, как транспорт и так далее, не обходится во всех странах, даже суперлиберальных, таких, как Соединенные Штаты Америки. То есть там по аналогу советской системы идет госзаказ по сути, которые формируют. Есть Министерство торговли, которое лоббирует интересы компаний, которые значит, оперируют по всему миру. Есть мощная торгово-промышленная палата США, которая лоббирует интересы. И, собственно говоря, даже ведутся войны, фактически, лоббируя интересы те или иные. Это вот пример того, что как бы, либеральная, либеральная экономика, она сама по себе не работает. Только с мощной поддержкой государства. А здесь же речь идет о том, что государство, с одной стороны, сформировано государственные органы управления сформированы либералами. Они пытаются выполнять свою либеральную идеологию, то есть теми действиями, которые есть, но практика показывает, что нельзя это сделать частично. То есть нужно внедрять другие инструменты сдерживания. Так, например, для того, чтобы конкуренция работала, значит, нужно, чтобы эффективно работал антимонопольный комитет, который должен регулировать то, что не должно происходить сговоров. Сегодня на рынке между операторами, которые могут легко договориться между собой, поднимать тарифы, не зарабатывая там 20% рентабельности. Зачем каждому зарабатывать 20%, если не могут договориться и, и зарабатывать 200% рентабельности? Антимономольный комитет себя уже показал по таким видам, как, допустим, топливо на заправках. Да, мы видим, что цена выросла на топливо в свете роста, в том числе, Доллара. Но когда доллар откатился назад, пропорционально цены не уменьшились. То, То анти есть антимонопольный комитет Украине. не работает эффективно, а работает обычно с опозданием 2-3 года. Хотя функция его именно контролирующая, да, что он должен оперативно дать сигнал операторам, что я за вами слежу и вы должны придерживаться условия рыночной конкуренции. Конкурировать между собой за счет конкуренции, цены, что они стабилизируются, соответствуют спрос, предложению и как бы нормально. В Украине будет такая конкуренция? На вашу думку? Будет конкуренция, если кто-то будет хотя бы говорить об этом. Да? Сейчас кабинет министров дорегулируя, да, он должен был что сделать, с другой стороны, усилит работу антимонопольного комитета. Но на данный момент, насколько мне известно, даже руководителя антимонопольного комитета нет. Поэтому, если нет даже руководителя в обовески. и даже был бы и руководитель, то мы видим, что за последние 20 лет антимонопольный комитет фактически не занимается этой нормальной деятельностью. Мы видим в сфере ЖКХ регулирование какое-никакого фактически регулирования в сфере тарифов на значит, электричество, какое регулирование? Практически никакого регулирования. Продукты питания, сговоры между сетями, теми же самыми АТБ, АСИЛ, ФОЗИ и так далее, которые он заявляет, но заявляет, да, вот, там, три года назад был сговор, там, как бы насчитал копейки. Хотя, если мы берем пример Соединенных Штатов Америки, то э, штрафы антимонопольного комитета, не могут быть, составлять миллиарды долларов, и тем самым это будет стоять вопрос банкротства компании, то есть оштрафовать, и его боятся этого антимонопольного комитета. Мітета у нас аштрахували, компанія перестала существувати. Давайте з антимонопольного все да. ж таки повернемося на тему нашої програми. Да. Перевізники вже заявляють про те, що вони будуть підвищувати ціни, адже у Львові вже з 11 травня зростуть тарифи до 4 гривень, у Полтаві також до 4. Зараз обумовлюють тим, що ціни на бензин зростають і на запчастини. Чи так це? І як ви можете пояснити? Дійсно, в чому заключається? В тому, що тариф, який був раніше, яким образом формі. очень часто. То есть, происходит конкурсный... То есть, сейчас государство оно продолжает регулирование, но регулирование через инструмент проведения конкурсов. То есть, мы не говорим, что регулирования никакого нет. То есть, допустим, областная администрация да, устраивает конкурс на межобласт... То есть, в рамках области какие-то маршруты, перевозчики должны ездить. И он говорит, есть вот определенные конкурсные условия. Показатели комфортности автобусов, там, количественные показатели предприятия, сколько там должно быть рабочих, система та же самая сертификация значит наличие там врача ряда параметров значит каждый из перевозчиков он предлагает свой вариант обслуживания этого маршрута лучший и также вопрос учитывается в том числе и возможность ну, разрахунок тарифа который предлагает в данном случае перевозчик. После чего, то есть, когда это все утверждено, человек выиграл, у него конкурс действует на протяжении пяти лет, да, то есть он ездит по этому маршруту. Понятно, что в течение пяти лет тариф меняется все время, и каждый раз перевозчик должен согласовать, утвердить это в данном органе, утвердить повышение. Соответствующие местные органы власти могут как утвердить, так и не утвердить. Поэтому здесь, безусловно, были проблемы, связанные с тем, что местные органы власти, на которых ложится бремя социальной ответственности, им неинтересно интересно утверждать за ну, тарифы, и оно как бы пытается вникнуть в структуру тарифа, разобраться и так далее. Мало того, законодательство предусмотрено перед повышением тарифа проведение громадских обговорок, например, да, которые дают возможность разобраться в структуре тарифа, надутый этот тариф или и. Сегодня получается, что эта функция, по... она ликвидирована, и фактически компания может в тариф этот включить все, что угодно. То есть в 2, в 3 раза, в 5, в 10 раз, сколько угодно. И что его сдерживает? Лишь конкуренция других перевозчиков. Но так как за ней закреплен определенный маршрут, то, соответственно, другой перевозчик не может работать по его маршруту, поэтому очень высокая вероятность того, что будут идти сговор между пользователями двумя-тремя компаниями, которые работают по этому маршруту, значит и другие, даже которые хотят зайти на этот рынок и работать по этим тарифам, они не смогут, потому что у того 5 лет, допустим, действует контракт да, по обслуживанию данного маршрута. Соответственно, как бы постановление кабинета министров, оно вроде бы и неплохое с одной стороны, но оно а, только одностороннее сбалансированное, Поэтому, почему я говорил за антимонопольный комитет? Нужно было укрепиться антимонопольным законодательством и в том числе э, поставить вопрос, э, а как же э, контроль общественности за формирование тарифа, где ответы на этот вопрос. И опять же, возможность э, э, как бы замещения перевозчиков другими перевозчиками, которые предлагают лучшие условия. Потому что не регулировать транспорт невозможно. Государство, которое не регулирует транспорт, это уже не государство. Потому что что означает э, отсутствие Коммуникации с Крымом. Это означает, что у нас нет Крыма. Отсутствие коммуникации со Львом это означает, что у нас нет Львова. Физически, то есть у нас большая страна, и в данном случае, чем транспорт это прежде всего социальная отрасль. Не, чем качественнее государство регулирует вопрос транспорта, тем сильнее государство. Плохо контролирует, государство распадается. Вот то, что у нас сегодня происходит, в частности. Люди, в, в принципе, скаржилися и на перше підвищення тарифів на проїзд Азару, як їм що робити? І... А, да, Яка очень, альтернатива, возможно, есть. Очень важный вопрос логики повышения. Повышение тарифов это государственная политика, которая должна э соответствовать росту доходов. То есть рост доходов пропорционально повышению тарифов на Не знаю, даже не пропорционально, а рост доходов, он должен опережать рост тарифов и так далее, что говорит о улучшении благополучия граждан. У нас сегодня получается рост тарифов ЖКХ, продукты питания от 35 до 70%, лекарства от 50 до 150% в зависимости и так далее. А рост доходов, он у нас отрицательный идет. Получается, что люди становятся все более и более бедные. И государство в данном случае, вместо того, чтобы поддержать, оно получается, как бы наоборот, бросает народ на вот этот э, затянуть пояса, то что да, сказал. Да. Льгот. не смогут уже курестовать, громадским транспортом, это ветераны, инвалиды. Вот, да. какие есть социальные гарантии для них? Никаких витренно? социальных гарантий нет. Правильно было бы давным-давно заменить все эти льготы, безусловно, потому что льгот очень много, там очень большие хищения, в том числе и в транспорте. То есть льготный маршрут он может не выезжать на место, а по бумаге он выезжает. Деньги эти воруются э, как бы и так далее э, адресная социальная помощь безусловно должна но никаких действий э, ни кабинет министров ни парламент не сделал для формирования хотя бы единой базы которая должна быть объединена с, в том числе и с налоговой доходов и затрат которая должна э, давала бы возможность э, не по каким-то непонятным справкам, а по определению базы сразу же устанавливать уровень адресной помощи, который бы закрывал бы прожиточный минимум, да, который сегодня он у нас уже там по разным оценкам от 4 до 8 тысяч, если брать полноценный, а население получается, что идет с среднего дохода в 2,5-3 тысячи гривен в тех деньгах, которые были до 2013 года, сегодня они зарабатывают 2 тысячи, полторы тысячи. То есть качество жизни падает, и самое печальное, что Кабинет министров это вопрос не беспокоит. Абсолютно не беспокоит. Они даже не говорят об этом. То есть ни адресной социальной помощи, ни урегулирование антимонопольным комитетом. Все забыли о возможности работы госрезерва, который как экономический инструмент был такой, что, допустим, вот у нас был период, когда пропали продукты из супермаркетов. Да? Для чего есть госрезерв? Когда возникают спекулятивные вещи, поднимаются цены, государство со своими резервами, оно выходит с интервенциями и начинает продавать дешево товары, сбивая ажиотаж. Это так можно делать и на и по топливу, так можно делать, используя транспорт и так далее. У нас получается, что гостранспорт и коммунальные предприятия потихонечку они уничтожаются э, в направлении госрезерва. То есть резерва как такого уже нет. И, соответственно, возникает вопрос о возможности государства каким-то способом регулировать. А каким, если они поубирали все возможности регулирования? Все же я а куда же политика уряду? А политика уряду, я так понимаю, направлена на собственное обогащение, формирование не олигархата, нового олигархата на смену старого. Вот то, что я вижу. Перераспределение потоков. Я не увидел эффективности. Вот смотрите, логика простая. При Януковиче отворовали воровали там 25 процентов. Мы приходим в любую область и смотрим, так уже ж не воруют, уже ж нет э, злочинной влады. Значит, что на 25% минимум должен быть вырасти в реальных цифрах доход бюджета. Но его нет, спрашивается, где эти 25%? Значит, они продолжают воруют, вороваться. то же самый вопрос по Укрзалезнице и так далее. При Януковиче воровали, насчитали сотни миллиардов. Если это в год, допустим, 20-30 миллиардов. Если сегодня не воруют, то где эти 20-30 миллиардов? Сегодня эти деньги просто разворовываются. И идет э, единственное, что происходит, э, я не знаю, это позитивно или негативно, если Янукович как бы монополизировал эти коррупционные потоки на себя то сегодня эти потоки диверсифицированы между администрацией президента кабинета министров там и другими э, коалиционерами, которые участвуют вот даже и не коллекционерами другими э, как бы субъектами которые на данный момент мы видим что э, одни кормятся на э, доходной части государственного бюджета другие на, э, на значит расходные но я не вижу вообще э, кто обеспокоен какой за государственным жильем обеспокоен реальным реальными реальной ситуацией с доходами населения нет нет ответа ни по лекарственным препаратам ни по продуктам питания ни по транспорту ни по ЖКХ. Пане Вікторе, у нас мало часу. Да, Власне, ще хотілося хотелось на запитання так коротко, чтобы вы ответили. Аналитики прогнозуют, что инфляция в Украине израстает на 36%. Ваш прогноз, как вы думаете? Но мой прогноз, озвученный в начале года, этого, что инфляция будет от 35 до 70 в зависимости от действий от аппетитов нашего кабинета министров. Поэтому уже на данный момент мы можем оценивать с учетом прошлого месяца 14%, да, с начала года 37% это более-менее объективные цифры. Поэтому летний период это обычно дефляция идет в связи с сезонным сельскохозяйственным производством. Но по году я думаю, что может быть и 70, может быть и 100. Все зависит от аппетитов уряду. Я думаю, что дай бог, что уряд опомнится и более-менее развернется в сторону государства, в сторону как бы жителей нашего государства и начнет реализовывать какие-то программы, направленные на создание рабочих мест, на адресную социальную помощь и другие инструменты, дающие возможность людям хотя бы выжить. Дякую вам, пан Виктор, что вы завітали сегодня нас до студії. Дякую вам, шановні телеглядачі, що ви були з нами. Залишайтесь на телеканалі Гамма.